Если я чувствовал себя маленьким или одиноким, я смотрел на звезды. Гадал, есть ли где-то там жизнь. Оказывается, я смотрел не туда. Когда пришельцы проникли в наш мир, тогда мы поняли, это не прекратится. Когда-нибудь нас спросят, а где были вы, когда они завоевывали нашу планету? И мы ответим. Мы лишь стояли и смотрели. Никто и подумать бы не мог, что наш мир стал объектом наблюдения созданий. Все эти виды, скрещивающиеся с другими видами, это нарушает космический баланс. Создателям это не нравится. Тебя построили, чтобы ты делал то, что тебе велят. Сколько еще моих собратьев должно пожертвовать собой, чтобы искупить ваши ошибки? Я поклялся никогда не убивать людей. Что же я наделал? Но когда я узнаю, кто стоит за этим, я прикончу его. Вы не понимаете, кто кем управляет. Внутри искусственного прототипа, с которым я дрался, я чувствовал присутствие Мегатрона. А ты думал, что значит быть человеком? Мы совершаем ошибки. Иногда из этих ошибок рождаются самые чудесные вещи. Я ведь тебя чинил. Ради награды. Это правда. В этом причина. В деньгах. И это была моя ошибка. Но без нее тебя бы здесь не было. Если у тебя нет веры в нас, сделай то же, что и я. Разгляди в этом хламе сокровища. Ты должен поверить в то, кем мы можем быть. Ваши лидеры говорят правду. Так точно. Это я во всем виноват. Я сказал им, кому можно верить, и я ошибся. Но ведь эта ошибка лишь приближает тебя к людям. Запомни вот что. Вы можете утратить веру в нас, но только не в самих себя. Как ты собираешься им ответить? Я знаю, что существует стратегия, что ты вернешься с подкрепления, должен быть план. Можешь сказать мне, никто из людей об этом не узнает. Нет никакого плана. Если мы им подчинимся, как потом с этим жить? Но ваши лидеры сказали свое слово. Отныне эта война будет вашей. Мы их всех уничтожим. Надеюсь, теперь ваши лидеры поймут, десептиконы никогда не оставят вашу планету в покое. Мы хотели, чтобы они считали, будто мы ушли. Ибо сегодня, во имя свободы, мы дадим бой этим злодеям. Мы еще увидимся? Кейт и Егер, этого я не знаю. Но когда будешь смотреть на звезды, думай об одной из них, как о моей душе. Если не нравится тебе, давай к нам все. Не видел ты такой движухи даже во сне. Рвем колонки тут, все довольны вполне. Если не нравится тебе, давай к нам все. Не видел ты такой движухи даже во сне.